гуманистическое пространство, которое демонстрирует э, то, как э, могут люди, как может публичное пространство занимать место то, которое занимает один припаркованный автомобиль. Ну, в Харькове такое впервые. Мы заняли одно из самых, самых ярких мест в городе, да, где, где мы хотим продемонстрировать то, какое публичное пространство, какие публичные пространства могут быть в городе, и то, что город должен развиваться в сторону... Э, сторону человека, а не автомобиля, не расширять дороги, а делать больше, больше зеленых зон публичных пространств, которых у нас не хватает. Мы, конечно, мы, мы будем продолжать, мы будем продолжать, мы будем делать что-то новое, но сегодня это парк парклет парк -лет сделан в честь Дня без авто, сегодня Всемирный День без авто, когда люди во всем мире пытаются отказаться от автомобиля, демонстрировать то, как, к чему привело автомобильное сообщество, которое сегодня есть. И это сегодня, ну, сегодня это по посвящена именно днем без nee, Вообще это, вообще это временная мера. такая же временная мера, как временное перекрытие улицы для демонстрации пешеходной улицы. Да? Но, конечно, и когда-нибудь улица становится постоянно, закрывается, и так и должно быть. И такие вещи просто, на самом деле, пространство улицы должно трансформироваться и превращаться в место для людей. Да? Потому что сегодня Сегодня пространство улицы занимает процентов на 80 автомобилей. Оно должно равноправно быть всем. Люди должны иметь не меньше места на улице, чем автомобилем.